Всем привет! Хочу похвастаться, во-первых, своим камином, который я сделала в рамках марафона с Еленой Клевак. Хочу сказать, что я очень рада, что я все-таки буквально в последний день успела на этот марафон. Во время самого марафона я не выполняла работу, так как находилась в гостях, но я все равно все это дело одним глазком просматривала. И потом вот сделала такой камин. Мой камин, как бы я его сделала для фотозоны, и мой камин, он разбирается. Вот я его сделала для того, чтобы можно было взять детский сад на фотосессию. Вот он у меня состоит из 3 частей. Все это можно загрузить в машину. Это вот верхняя часть. И сам вот камин, он точно так же. Вот он двигается. Вот, даже замагнитился уже. Прям замечательно. Вот. Значит, верхняя часть у меня там вставляются детали верхней части, а средняя часть крепится к нижней на магните. Ну, конечно, самое главное слово это сейчас о том, что какие чувства, какие впечатления у меня от этого марафона. Вот. Ну, я очень довольна. Во-первых, конечно, делать вместе это намного интереснее, хочу сказать. Вместе с девочками, девочки поддерживали друг друга, задавали вопросы. Лена конкретно все отвечала. Именно на такой марафон я первый раз попала, но мне очень понравилось. Вот. И вот сотворился такой камин благодаря Лене Клевак. Ну и теперь вот я занимаюсь фотографией, снимаю, делаю съемку фотосессий. Дети очень довольны, им здесь нравится. Сейчас я немножечко покажу саму фотозону, немножечко похвастаюсь. Вот такая у меня получилась фотозона. Ой, конечно, она, как хочу сказать, не сильно большая, но для фотографий, чтобы снять, получить удовольствие, в общем, умеренно, терпимо. Я очень довольна. Спасибо большое Лене, спасибо большое всем девочкам за поддержку. Даже, кстати, даже вот после марафона, когда я уже делала после марафона свой камин, все равно поддержка в группе просто колоссальная. Спасибо всем большое, всего доброго, до новых марафонов. Я буду с удовольствием участвовать в будущих марафонах. Всем пока-пока.